Хотя, в принципе, все понятно. Вот их четверо, а вот они мы. И ветераны, и молодежь. Ну что, фамилии все эти вы знаете, мы вам много раз рассказывали. И каждый год в эти весенние дни... Правда, сегодня хорошо, сегодня вот пишут плюс 9. А бывает, что ветер и лежит снег, и холодина. Тогда мы долго тут, конечно, не... Не, не, не простаиваем. Вот. Все добрые слова от Ивана Матвеевича, от Виктора Николаевича, от Игоря Ильича. Это там уже на четвертом этаже. А сегодня мы отдаем дань памяти тем, кто э, начинал все это дело. Ну и мы с благодарностью их сегодня вспоминаем. Спасибо. Вручать диплом будет лично выслать бакирован. Он, по-видимому, будет не до конца. Потому что у него уже половину следующих мероприятий ну, грубо говоря, вручить первые три, первые три, первые три диплома Литвинов есть? Конечно, есть. Загоскин. Вот. Ну, вручить первые два диплома. А может, ну, если Литвина будет, вы им как-то мне кто-то мне вы мне надо кому А? может девочек надо. Вот. А потом, когда ему нужно будет видео. Какие вопросы? Так, Соня, вы стихи выучили? Да. Спасибо. Урок Харьковский университет на всеукраинском конкурсе студенческих науковых работ представлял самая Володя Ганенко и привез звезды нам перемог. Спасибо. що оцей собі хлопець, він співавтор статей наукових Валентина Васильовича, крім того, працював в лабораторії йовних процесів, ще й невеличку правда, зарплату, але отримував. І законну роботу, яку він виконував в Інституті ядерної фізиків БНЦ Хертині, також успішно впорався і ми чекаємо від нього нових зубутків на роботі в Національному науковому центрі. Я только одно скажу, самого главного. Всем, всем, всем здоровья, здоровья, здоровья. Самое главное в жизни здоровье будет, я уверен, с вашей настойчивостью, с вашим умением, с вашим талантом, все остальное вы приобретете и все сделаете. Всех вам благ и добра в вашей жизни. Праздники, праздник и праздник. Конечно же, большой праздник, это выпуск из университета. Поздравляю вас с этим праздником. Еще хотелось бы добавить следующее. Сегодня вы были на небольшом митинге возле института, возле памятника авторам, которые расщепили ядро в бывшем Советском Союзе. Это были 32-й год, это были совсем молодые люди. Вартер, Сидельников, Лихунский, Латышев. Это, ну, может быть, чуточку выше вашего возраста. А я хотел обратить внимание еще на следующее. Это было невероятно трудные и сложные времена. 32-й год. Это голодомор. А тем не менее, здесь развивалась наука. И закладывалась гордость не только Харькова, а и Украины, то, что здесь делалось, и в области теоретической физики, это Ландау и его школа, и в области экспериментальной физики. Сейчас трудные, сложные времена, но вы вот туда посмотрите, можно и в таких условиях делать прекрасные работы, и жить наукой я вам желаю этого. Желаю тому, чтобы вы жизнь посвятили дальше науке. Ради этого это стоит. Завжди и на сцене в актовом зале, на днях факультета, и на спортивном майданчике в складе э, нашей факультетской команды с волейболом. Завжди и, конечно, на занятиях в своей залезней группе. Для на нее, не можно например, верить все будет добро, как я сказал Микола Федорович. Он победил сам себя, и это победа нашего общего, победа кафедры и победа факультета, я думаю, что не последняя победа. Отправляем. Чого так було, він сам казав, що ну, дурний був, не хотів. Але на старших курсах, коли він прийшов на кафедру матеріального працювання, ми бачили, і він всі показав, як він вміє працювати. І те, як він подорослішав, як розумішав, про це свідчить сьогоднішній диплом. Третьому діла я лише самомуся, якщо ми хочеш завадить. Посмотрите на результаты диплома. Мне было необыкновенно приятно, когда в результате обсуждения Государственной внутренней комиссии мне сказал, что один из лучших защит, один из лучших дипломов этого года это диплом. Ну, спасибо хайфты, конечно, что как бы раскрыли лучшие черты характера Викины. А я себя лично хочу добавить, что э, мы уже несколько лет подряд не имели проблем со студенческим сайтом. То, что он хорош. То, что он наиболее посещаем среди всех студенческих сайтов университета, это благодаря тому, что он работает не просто так, а он работает для студентов, но придумал это все и поддерживал. Видите, а порта? Мази. Дорогие, ну, хотелось сказать, дети, но уже, наверное, дорогие коллеги, потому что, я думаю, что вы уже стали настоящими коллегами. Я хочу продолжить мысль академика Николая Федоровича Шуги о том, что вы идете в науку. Я хочу сказать, гордитесь тем, что вы будете заниматься наукой. Почему? Наука это единственный честный способ отъема денег у государства. Другого честного пути говорится отъема денег у государства нет. И вот идя по жизни, всегда очень высоко несите те знания, которые получены в нашем прекрасном университете. Я очень люблю свой университет, потому что я, говорится, кончил его. И вот я хочу вам сказать, что тот объем знаний, который мы получили в нашем любимом университете, всегда позволяет на самом высочайшем, говорится, уровне быть достойно принятым в мировым научным сообществом. Что бы вам хотелось сказать? И всегда несите ту любовь, которой вы были окружены в нашем родном университете. Билаки, lucky, би и хай вам счастливы. Поздравим его, пожелаем ему, э, вспомним на первом курсе конкурса «Абоматер». они с Мусали, и кто-то третий, кто был а? ага. да. и Инфит Антон э, танцевали там чего-то такое. А сегодня, если бы был Андрей, я бы сказал, что это в общем экспериментатор. Хорошего класса, экспериментатор, который умеет работать, понимает, что это такое. Он занимался исследованием слоистых тонко тонкопленочных структур. Это новый шаг в развитии технологии топливных элементов. И я думаю, что эта работа будет продолжена. Но из выпускников университетского лицея сегодня присутствует Ульяна. Ульяна, пожалуйста. Ласпорт. На кафедре мне сказали, что я не должна открывать хороших слов, не должна быть встречена сегодня. Именно поэтому я хочу сказать следующие слова. Впервые за длительное время я провела целый день размышления о моем факультете и о моей кафедре, о том, как много сделали для меня преподаватели и как сильно я им обязана. Как и многим другим абитуриентам, мне позвонил сам Игорь Александрович и сообщил о моем поступлении. Помню, в этот день я приснился страшный сон, что меня отчислили, и я была опозорена. В страхе подвести людей, которые меня приняли на этот факультет, я старалась изо всех сил не огорчить их. Но кто бы знал, что я, не обладающая особыми способностями физики, а тем более в математике, найду саму себя и то, чем хотела бы заниматься. И я уверена, что моя история не уникальна. У каждого студента, находящегося здесь, своя история. Но ключ не них один. Это перемены, которые произошли у нас, во время обучения на физтехе. Перемены, которые открыли нам путь в будущее. Именно физтех научил нас не сдаваться и не останавливаться на достигнутом. Наши преподаватели не переставали верить нам даже тогда, когда мы уже были в силах это делать. Ссоры, скандалы, недоразумения только показали, какой, каким равновесием, доблестью и непоколебимостью обладают мои учителя. Они всегда были и останутся для меня авторитетами. Каждый из них особенный. И остается только удивляться, как они все могут быть одним целым, с такими разными мнениями, идеями, сферами деятельности и характерами. Возможно, это и есть волшебство физтеха. То, что делает это место, не похоже на другие. И, как мне объяснил гость Николаевич Середа, Харьковский физтех — это всемирно известный бренд. И для нас честь быть частью этого бренда. От имени всех студентов я хочу поблагодарить нашего дифана Игоря Александровича Геку и наших преподавателей э, за это все, а также за то, что они дали нам мечту и позволили нам ее реализовать. Спасибо.